Що обласна адміністрація буде приймати участь в цій координації цієї роботи до перемовленості між сторонами? Понеділок і вівторок ми взяли на перемовини між мером і між керівниками фракції. Потім виходимо на сесію. Це спільне наше рішення. Я передаю мікрофон колегам. Виктор Иванович, вам, да. да. Давайте Тише, тише. Мы выслушаем а потом народ. Да. Понедельник и вторник должны состояться с участием руководства областной государственной администрации переговоры двух сторон. Городской голова с одной стороны, с другой стороны, полный состав депутатской группы. Не просто руководители депутатских групп, а полный состав. То есть э, с этой стороны Литвищенко, с той стороны, 13 депутатов. Дальше. Здесь он же, там 6 депутатов. Потом, также с каждой группой отдельно: там 4, 4 и 2. Да? Вот надо с 5 депутатскими группами мне провести переговор из 7. С двумя группами Батькивщина и Укроп переговоры состоялись. Еще до первого собрания до 10 ноября. Пока все остается в силе. Я, ну, уже... Стоп, стоп. Стоп, стоп. Я уже ушел стоп, стоп, стоп. Минуточку. И на неделе, на этой же, на той же неделе, вот понедельник вторник переговоры состоялись. И на неделе, крайний срок в пятницу, сессия городского совета.

когда? 29 числа. Нам тоже пообещали. Да. Нам пообещали. Была я, была Алла, был Руслан, была Лена, Игорь Гуртовой был. Нам пообещали. Мы ждали месяц. Нас попросили дороги не перекрывать. Мы это Обещание в воздухе. А сейчас нам дошла информация, что по району развешивают объявление московских холопов пана Нестеренко собираю 25 числа на собрание в городе Новомосковске, на свержение Литвищенко. Да. Это как? Ага. Это, это, какие, я объясни... это какие обещания? Нам обещали месяц назад. Да. Я а сама я... лично была все... в Облраде. Нам обещали. Мы не верим. Какие переговоры? Нет, нет. Мы баня. оставляем на собой Ответа. право на радикальные действия. Да. Тише, тише. Это неправда. Нет. И нам два да и ты нам перемолвишь. Морошко, собирай сегодня депутатов. Подожди. Немедленно собирай. Столько можно. Сегодня. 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 Сегодня! 30 числа, 29 числа, вы не могли собрать ни одного депутата. Это было никак... 30 числа за 20 минут оппозиционный блок вместе с блоком Петра Порошенко появился у нас вот здесь, на втором этаже, после вашего кабинета. Когда я спросила, ребята, вы что думаете, что мы в рукопашную пойдем на Сергея Григорьевича? И два депутата, нечто, надея. и я. я говорю, так вы ж не думаете, мы же не собираемся на выло вас ставить на Ровно 20 минут. Вот, ровно 20 минут. Один звонок, все депутаты будут и вы собраны. Все Обязательно. Можно да. можно, да. можно я так я а Вот, подождите, раз. давайте, давайте вот, ну, зачем мы тут играем какие-то игры? Да. Давайте да. говорить конкретно. Значит, мести голова избрана. Да. Не мой, мы, не вами. Я да, не, не знаю, вами или нет. Нами. Народ. Нами. Избран народом. Мы пришли на первую сессию я была свидетелем всего этого безобразия понимаете я понимаю прекрасно шиловой не, не понравились там количество голосов ее обманули хорошо все понятно зачитал значит председатель избирательной комиссии протокол сказал о том что так как рассматривается иск в суде одного из кандидатов мэра который не сгоден с голосами все понятно все понятно стал виктор иванович обратился к депутатам дальше я не помню что было. дальше я ушла потому что я понимала это все такая профанация дикая которую просто стыдно смотреть и наблюдать и слушать я вышла дальше прошло вечер все люди все люди были возмущены. Вы бы видели, вот вы не были, вы видели бы здесь. Вот здесь я за пять лет работы в исполкоме не видела столько народу здесь. Ой, Это были люди, которые не все голосовали за Литвиченко, одни. Но даже те, кто за него не голосовал на тот момент, они уже просто за него были. Я возмущена, но до этого было обращение э, э, к жителям города Новомосковска, Секретаря миской рады горошка, где он называет Литвищенко, шантажистом mm -hmm. э -э -э а и вообще ну, там негодяи, мы выходим, выходим если хочешь работать, выходи работай, а но воровать мы тебе не позволим. Билборды mm -hmm. вот здесь в нашем городе такого безобразия никогда не было. Не Понимаете, это, это унизительно. Мы сейчас что хотим вот здесь показать друг другу? Какие мы лояльные? Я уже не лояльная после вчерашней сессии. Я не лояльная. Понимаете, я вам вслух говорю, вот этот человек негодяй. Негодяй. Пять лет. Эти, извините меня. за вас даже, чтобы допустили миску гулу. Я за справедливость. Почему? Вот эти люди, недобитые винкулята долбали нас пять лет. Пять лет они нас били. Сначала Савашенко, потом Нестеренко появился здесь. На сегодняшний день, я вам честно скажу, чего они Литвищенко не пускают к власти. Потому что из 36 депутатов 10 это люди, которые вообще к городу не имеют никакого отношения. Это агрофирмы. Стеренко. Сейчас, секунду. Десять – это те депутаты, которые хотят по закону работать с миским головой. Они хотят работать, не воевать, они хотят работать. А остальные шестнадцать. Это ситуативно, это люди, которые прекрасная горошка понимает сегодня, как только явится Извините меня, месте